Горошины от кашля для быстрого снятия неприятных симптомов. Также против гриппа, простуды и быстро снимает какие-то неприятные ощущения в горле. В продаже в наличии имеется 4 вкуса. Это травяные горошинки в баночке порядка 100 горошин. Вот с такой мембранной упаковка. Вкус мяты. Вкус лайма, очень приятный, кстати. Вкус имблики и вкус апельсина. Рекомендуется рассасывать по 2-3 горошинки. Вот такие вот горошинки маленькие. Очень приятный вкус и быстро снимает неприятные ощущения. Этот товар вы всегда сможете приобрести на площадке нашего интернет-магазина Аптека Тай.